что, друзья, снова плывем. Снова плывем. На этот раз уже плывем на Кустаречку. Ой, на Кустаречку. Везем везу вахту, пересменку. Ну и там же я останусь, наверное, на месяцок поработать. Месяцок поработаем. Переправа, берег левый, с той стороны берег правый. А? Да. Вот так вот. Ехали и на ходу заглохли. Сломалась у нас помпочка на ТНВД. Вот это. Что, у нас сырое? Нет, вроде здесь суховатое. Камера. Камеру? Да. Там колесо еще лежит. Нет, не надо колесо. Друзья, что немножко прикола вам в ленту. Гена пошел лес валить. Нашел камеру. В общем, ехали мы и приехали. На ходу у нас заглох двигатель. Ну, солярка. Что-то с соляркой. Короче, солярка кончилась. Начали качать вот этой помпочкой. Она мертвая. Кинули шланг напрямую в бак. Не хочет. Ни хрена у нас ничего не получилось. В итоге пошли на ТНВД. На ТНВД стоит тоже такая помпочка. Не знаю, увижу, нет, покажу вам. Покажу. Убрал я ее. Да, с той стороны валяется. Короче, она не качает солярку. Сломались мы где-то, наверное, в часов 11:30 вечера. Сейчас время уже 6 час. Всю ночь стоим. Людей у нас пересадили в другую вахтовочку. Увезли.
А мы с Геной остались. Сейчас расцветет. Будем смотреть, что дальше делать. Замерзли. На улице где-то -1, -2 с ветром. Вот. Греемся. Прикиньте, мы завелись. Мы завелись. Сейчас надо костер потушить. Ведро надо как-то достать еще. Короче, еле-еле завелись. Дядька на скане остановился. Дал ключи. Принес шланг. Принес нам шланг. Все дела. Это. Помог прокачать всю систему. Так, сейчас надо, короче, костер потушить. Костер потушить. А, ведро есть? Да. Вон дядька на бочке. Красавец. Помог все сделать. Это тоже ночью уже ничего не видать, ни хрена. Что там больно увидишь. А это дождались, пока расцвело. Начали ковыряться. Ты говорил, что засунул? Вон их в болото кинуть. Тут бочку надо воды целую. Целую бочку воды надо. Вот так вот. Сейчас потихоньку поедем. Уже до места. А ехать нам еще, блядь, почти 5 часов. Ай. Вот так вот. Все работает. Время, короче, у нас отъехал топливозаборник, который в баке стоит. Спасибо тебе, братишка. Я тоже много кому помогал, когда в Магните работал. И вот оно все ворачивается. Спасибо! Денечка, друзья. Новый денек. В общем, после ночных посиделок возле костра, ну, мы с утречка отремонтировались и двинулись вперед. Доехали благополучно. 500 километров у нас вышло расстояние от базы до вагон городка, где я сейчас буду находиться. Ориентировочно месяц, может даже больше. В общем, сейчас Гена, мой сменщик, который будет со мной здесь работать. Машина будет две смены, день, ночь. В день я буду работать, чтобы примерно хоть ощущать, смотреть, что где и как, а в ночь уже он. Вот, сейчас занимаемся ремонтом дроволета. Сейчас увидите, все покажу, в чем была причина. Ну, соответственно, ночью мы пытались реанимировать, но в темноте, в 12 часов ночи, когда у тебя 20 человек в вахтовке и когда на улице мороз, там уже хватаешься за все мысли, где что можно. Разобрали все, что можно было, все, что связано с аппаратурой, с топливом. А дело, оказывается, было не в бобине. Сейчас увидите. Так вот мы расположились. Гена уже наковырял. А где, Ген, заборник? Вот он, заборник наш. Чудо. Который ставится вот сюда. Вот так. И тут осталась только вот такая хрень. В общем, все это дело оторвалось. А должен вот такой быть. Вот. Ну, такого образца. У нас только поэтому у нас и кончилась солярка, да, ночью? Да, якобы. Якобы. Вот она причина. Одна треть бака спалили, да. Сейчас будем доставать ну, сейчас бак сюда наклоним. Не пойдет, а перегородка. Ну, понизу он, наверное, уйдет. Я его рукой рыбачить буду. Нет, смотри. Да? Утро. Доброе всем утро. Вон наш аппарат стоит. Баня. Мужики уже в баню сходили. Буровая. Вагончик. Прикольно, да? Вчера постирался. Погода нормальная была. Вот я моя.
Пойдем сушиться. О, бобики. Привет. Всё, работа началась. Вчера ничего не снял. В общем, сделали мы этот заборник, поставили. Бэушный, правда. Но вроде как ездит. Нормально все. Все ездит, все шевелится, все крутится. Сейчас надо будет сгонять на 8-й куст. Ай, на семерку и отвезти работяг на 8-ку. Вот еще один соболек стоит, но этот соболек вообще в идеале за ним, ребятки, смотрят водители. Весь чистенький. Не то что на Мултане. Ухоженный. В салоне порядочек. Чистота, коврики. Красота просто, одним словом. Сейчас буквально 5 минуточек погоняю по ЖДшку, пускай просирается. Буду заводить и полечу. Работаем мы здесь с Геной в 2 смены. Я в день, он в ночь. Потом через 5 дней поменяемся. Я буду в ночь, он будет в день. И здесь я пока пока неизвестно до какого. Я сюда приехал как бы на подмену. Та машина, которая здесь работала, она поехала в город на ремонт. Там что-то с коробкой у него. Надо первичный вал, по-моему, менять. Ну и так по мелочи. Вот как-то так. Прикол такой. Я же тут в магнитовской одежде хожу. Тут ребята мне новый аппарат нашли. Я когда сюда заехал, все: о, магнит, магнит. Мы, говорит, для тебя еще одну машину нашли, только там что-то колесо подклинивать, посмотреть надо. Сейчас я вам покажу. Вот он, этот аппарат. Прикольно, он говорит, бери ее и по территории вози запчастюльки. Колесико надо, правда, подчинить, и будет нормально, да? Ладно, вот такой вот коротенький видос, ну, буквально там 10-12 минут, потому что, чтобы можно было прогрузить видео, иначе с таким интернетом вообще фиг что загрузишь. Тяжело грузить ролики где-то продолжительностью по 20, 30, 40 минут, это просто проблема, можно дня 2-3 прогружать. А такие коротенькие ролики, ну, по размерам они меньше и по загрузке быстрее получается. Вчера погода хорошая была, вовремя поменяли этот заборник. Сегодня уже всю ночь шел дождик и походу на весь день. Но у нас очко из нержавейки, так что все нормально, не пропадем.